Света, конечно, мало, вот, но приходится подстраиваться под эти условия, которых, в принципе, нет для работы, и делать. Главное закончить сварочные работы. Основные — это сделать правую сторону и установить порог, потому что обработать там это все дело можно и баллончиками, а компрессор запитать потом от генератора и там гравитексом это все задуть. Для сборки, в принципе, не нужно там ничего особенного, просто нужно крутить гайки и собирать. И что, спустить ее можно, тут есть тоже генератор 380 вольт, и можно спустить ее на землю. А вот сварка и генератор, к сожалению, не стыкуются вместе. Ну, я надеюсь, что в будущем придумают сварку на батарейках.